Всем привет, вы на канале Супер Мотогон. Сегодня у нас заключительный этап чемпионата мира. И пройдет этот этап на трассе в Германии, трасса Тойченталь. Последний этап у нас сегодня уже в ранге чемпиона. У нас Евгений Бобышев проезжает последние два этапа. В Гран-при Британии тоже также Евгений выиграл. Партнер по команде Макс Нагл во втором заезде очень хорошую гонку провел. Ну и остается последний этап провести, и закончим на этом игру MXGP, и уже будем переходить к игре MXGP 2. Итак, небольшой обзорчик, посмотрим и будем переходить к практике. Ну а затем уже квалификация и, как всегда, первый заезд сегодня у нас. И что ж, вперед. Так, и первая ошибка у нас. Первый круг проехали, но вследствие ошибки нашей круг не совсем удачный. Проедем еще кружочек. Немного нам мешает сегодня Фроссард показать хороший круг. Итак, после двух кругов у нас пока промежуточное третье время. Не совсем удачно, конечно. Но я думаю, что не будем мы дальше еще проезжать третий круг.
Уж какое показали время, такое показали. Итак, по итогам практики: первый Кайроли, второй Десаль, третий Дедайкер, пятый Томми Фирли, четвертый Паулин, Евгений Бабушев у нас шестой, Макс Нагл девятый. Так, ну и квалификация. Я думаю, нам одного круга будет достаточно. Пусть не для победы, но в принципе, как бы нам сейчас не сильно важна сейчас стартовая позиция на этой гонке. Так, по итогам квалификации у нас сегодня неплохая стартовая позиция. Это вторая, первый Антонио Кайроли, третий Десаль, четвертый Дедайкер, пятый Паулин, Макс Нагл шестой. Ну и будем переходить к самому главному. Это первый заезд последнего этапа чемпионата мира. Я думаю, в принципе, рядом с Антонио Кайроли мы и встанем. И все готово к первому заезду Гран-при Германии. 15 секунд до старта. Холлшот выигрывает Евгений Бобрышев, с чем мы поздравляем, и устремляется он. Путь за победой в первом заезде Гран-при Германии. Второй Десаль.
Так, у нас борьба довольно-таки неожиданно. На второе место с Десалем борется Август Юстус. И опережает его. Это очень вообще сенсация. Август Юстус на втором месте. Так, Бреке падает у нас. И он 16-й. Только Паулин упал, и он только лишь 14-й. Вновь борьба за второе место между Десалем и Юстусом. И Юстус удерживает вторую позицию. Отстает от нас на 5,5 секунд. Так, а у нас первый круг подошел к концу. Лидер гонки Евгений Бобышев, на втором месте Август Юстус, на третьем месте Климент Десаль. По-прежнему Август Юстус на втором месте держится. И у нас падение у Кена Дедекера. Кен Дедекер в момент своего падения был четвертый. Я думаю, что он вряд ли сохранит свое четвертое место. Ну, хотя, может быть, и сохранит. Шон Симпсон падает, и Шон Симпсон только лишь 10-й. По-прежнему Август Юстус второй. 9,5 секунд уже отставание Юстуса от Евгения Бобрышева. Так, и у нас падение в туннеле Леока. Леок 10-й. И на третьем круге Евгений Бобрышев показывает великолепное время. На данный момент это лучшее время круга гонки. Это 1 минута 34 секунды и 756 тысячных.
у нас борьба за третье место между Кеном Дедакером и Климентом Десалем. И, судя по всему, Климент Десаль теряет свое третье место. Становится четвертым, а Дедакер третьим. Еще удается улучшить Евгению Бобышеву время прохождения круга в заезде. Теперь это 1 минута 34 секунды и 222 тысячных. У нас тем временем 5 кругов гонки позади и падение Евгения Бобышева. Первый у нас Евгений Бобышев по итогам 5 кругов. Второй Август Юстус, сенсация первого заезда. Третий Кен Дедакер и четвертый Климент Десаль. Так, у нас падение у Танеля Леока из Эстонии. И Леок только лишь 12-й. Так, и еще одно очень жесткое падение у лидера гонки. Да, расслабился немножко у нас чемпион.
На 8-й круг уходит лидер гонки. Пока без изменений в группе лидеров. Так, ну вот у нас первые изменения в группе лидеров за последние 2 круга. Кен де Деккер борется за второе место с Августом Юстусом. И пока, я так понял, не смог опередить его. Или смог, но мы об этом узнаем чуть позднее, если смог. Так, а у нас падение у Давида Филипперца. На высоком месте шел Давид Филипперц до своего падения. 5-е. Может быть, удалось ему сохранить это время. Не место. Так, у нас падение у Антонио Кайроли. И Кайроли пока лишь 13-й. На 10-й круг Евгений Бабашев уже устремился. Десять кругов позади, это значит половина гонки уже
осталось пройденная, осталась вторая половина гонки. Еще 10 кругов. Вновь падает Антонио Кайроли. И Кайроли по-прежнему только лишь 13-й. Так, и вылет с трассы у лидера гонки. На 12 кругов позади лидер гонки Евгений Бобрушев, на втором месте Кен Дайкер, на третьем Август Юстус и на четвертом Клемен Десаль.
Так, а у нас падение у Давида Гварнери. И на высоком месте также Гварнери идет у нас в гонке 7-й. Тоже довольно-таки неожиданно. Как и сенсационное место Августа Юстуса. Так, а у нас падение у партнера по команде Макса Нагла. Макс Нагл только лишь 12-й. Не удается пока гран-при домашнее. Да, немцы. Так, у нас борьба за третье место между Климентом Десалем и Августом Юстусом. Но пока смотря на графику, Юстус сохраняет свое третье место. Десаль пока 4-й. Так, и я уже только что увидел, что мы скоро будем догонять на круг отстающих гонщиков. Уже они были видны. Я думаю, еще круг может даже меньше, даже, скорее всего, меньше. Вот они уже совсем рядом. И, судя по всему, это эстонец Танель Леок. Мотоцикле ТМ итальянской марки. В этом году он, мягко говоря, не блещет результатами. И падение у Готье Паулина. Паулин сейчас пока 10-й, да, это Танель Леок. И первого гонщика на круг мы опередили. Это Танель Леок из Эстонии. На 17-й круг ушел лидер гонки Евгений Бобрышев. Отрыв от Кеннета Дакера очень солидный. Я думаю, что уже более 30 секунд. Так, и падение Климента Десаля. И Климент Десаль немножко будет отставать сейчас от Августа Юстуса. И думаю, что вряд ли получится у него без ошибок Августа Юстуса его опередить. Так как по чистой скорости он ему практически не уступает в гонке. Мы догоняем на круг очередного гонщика. Это Брейке.
Так, и лучшее время показали мы на 17-м круге. Сейчас это 1 минута 34 секунды и 206 тысячных. Помешал нам Бреке, ну и поплатился за это своим падением. Так, а впереди еще один отстающий гонщик, и довольно-таки неожиданно это Джереми Хорбик. У нас вновь падает Гаутье Паулин, но по-прежнему сохраняет свое 10-е место. Паулин еще улучшает круг Евгений Бобрышев. На сей раз это 1 минута 34 секунды и 56 тысячных. Так, а мы видим партнера по команде Макса Нагла, который занимает только лишь 13 место. И сразу двоих мы опережаем. Макса Нагла. К сожалению, я не посмотрел, кто там еще один гонщик был. И более чем на секунду улучшает Евгений Бобышев время прохождения круга на 19-м предпоследнем круге. Сейчас это 1 минута 32 секунды и 739 тысячных. Потрясающее время. А тем временем у нас последний круг уже идет. И я вижу перед собой Антонио Кайроли. Сумеем ли мы его обогнать на круг до финиша, посмотрим. У Антонио тертый калач, его так просто не обойти. Занимает он сейчас 11 место, судя по всему. И перед ним Гаутье Паулин. Да, так и есть. Удается нам опередить Тони Кайроли. И следующий Гаутье Паулин. Гаутье Паулин, напомню, у нас идет 10-м. И это финиш первого заезда. Потрясающая победа россиянина Евгения Бобрышева. Второй финишировал Кен Дедакер, третий Клемен Десаль. Все-таки опередил он Августа Юстуса. Потрясающий результат Августа Юстуса. Великолепное высокое место, 4-е. Томми Сирль 5-й.
Так, Антонио Король у нас 10-й финишировал, и Макс Нагл финишировал 11-м. Сумел он опередить Шона Симпсона. Так, ну, а на этом будем с вами прощаться. Увидим с вами на заключительном втором заезде Гран-при Германии. И всем пока.